Обзор стильного ремонта Сталинки за 1 минуту. При входе прихожая. Здесь вместительный шкаф для одежды и обуви. Прихожую от гостиной разделяют стильные книжные полки. Кухня-гостиная. Здесь большой диван, окна в пол на балкон, П-образная кухня, барная стойка из натурального слэба. Гостевой туалет специально для кошечки. Рядом просторная ванна при хозяйской спальне с яркой акцентной стеной из золотистой мозаики. Вместо кладовки сделали вместительную гардеробную. И, конечно, спальня с акцентной стеной из декоративной штукатурки и декором в виде карты мира. Большая кровать и умные шторы с электрокарнизами. Ставьте плюс в комментариях, если хотите такой же ремонт.